номер пять. Параллельное соединение конденсаторов. Замыкаем ключ. И видим, что у нас сила тока улетела просто. Это значит, что нам надо переключить на 40 мА. Таким образом можем измерить нашу силу тока. Она здесь будет равна 60, 65, в общем. Поделить на 100 умножить на 40. Ну, понятно. Что нам дальше интересно? Так это то, как у нас изменяется напряжение на одном конденсаторе. Наблюдаем 15 она искрится. Что это? Почему она, почему она искрилась? Она это нормально. Это, это не Таня, это нормально. Это нормально. Таня, не надо меня пугать, Таня, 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 все хорошо. Все хорошо, Ладно, у нас небольшие технические проблемы. Продолжаем съемку. На втором конденсаторе меряем напряжение Только на втором или на двух? Нет, мы на первом уже измерили, там было 15 Меряем на втором Замыкаем ключ Тоже 15 Это значит, что напряжение Теперь меряем на двух Это значит, что вот в этом узле и вот в том узле я, я, боюсь. Не бойся, я же Она горячая. Не бойся, не бойся. У меня второй подключил. И замыкаем ключ. Короче, сила тока точно постоянная. Но напряжение оно там складывается. При последовательном соединении конденсаторов мы получаем, что сила тока постоянная, а напряжение, соответственно, равно напруга до уровня сумме по 1 напруг на каждом из проводов.